Мандарины? Да, мандарины. Вот мандарины наши, а вот там оливки растут внизу. Где? А вот оливковые деревья. Эти. Ага. Это уже вы посадили, да? Но это, да ну декоративные. Да, это декоративные. Да. Ну, декоративные, но они съедобные. Ну настоящий курорт. Да. Скажите, а вот почему почему именно здесь площадку выбрали? Как вообще вам площадка? И какие планы на развитие? Ну, площадку выбирал олимпстрой mm. исходя из тех участков, которые были в распоряжении mm. у них. А, поэтому какие планы на развитие? Ну, компания вложила около 7 миллиардов, и мы планируем дополнительно обустроить зону, пляжную зону сделать, соответственно, с, пяти, с пятизвездочным отелем, в котором мы находимся. Uh -huh. Ну и еще есть у нас планы обустройства крытым, открытым аквапарком. Территория позволяет 3 гектара. Мы хотим еще 3 гектара дополнительный такой опцион для отдыхающих, чтобы круглый год в течение года можно было и приезжать сюда и жителям, адлера, и в принципе и туристам приезжать пользоваться крытым аквапарком. Поэтому э, в части дальнейшего развития предполагаем еще дополнить э, отель mm. вот таки, таким продуктом, как аквапарк. А вы построили, в принципе, э, самый, самый дорогой, наверное, отель на вот в Нижней Митинской долине. И э, хотелось узнать, Какие у вас примеры, да, вот, на, на, что, на что ориентир, да, вот, на, есть какой-то отель, да, который вам больше всего Нравится и вот как, как что что вас вдохновляло? Мне больше всего нравится отель, в котором мы находимся. Это на самом деле самый лучший отель, поэтому я как ориентир могу другим это показать. То есть это будет самый э, самый дорогой отель на Южном побережье? Нет, не самый дорогой. Он самый Будет лучший. самый комфортный и лучший. <с Но в части цены-качества я думаю, что мы все сделаем, чтобы эта цена была приемлема, сюда приезжали не избранные люди, а могли приезжать и средние жить. люди, которые себе могут это позволить. Вы же здесь построили дом, где-то здесь живете? Прямо прям здесь? Еще не живу, строю дом, да. А где? А вот вилла, которая, вот первая вилла, которая находится вот со стороны моря, вот, где закат солнца. Почему здесь? А, ну, я считаю, что, в принципе, очень удачное место и... Удобно с точки зрения обслуживания, того, что э, персонал может обслуживать эти все коттеджи, и э, не надо само организовывать э, а -а -а. готовку, стирку. Здесь все централизовано, все обслуживается, поэтому с точки зрения даже издержек это выгоднее жить на территории и получать все опции, которые существуют в отеле. А море здесь чистое? Абсолютно чистое, это может быть одно из самых чистых участков на берегу моря, в связи с тем, что все канализации, КНС, все инфраструктура централизованные и в море нет сброса угу. со стороны города. Вот олимпийские объекты, когда планировали в этой зоне, все централизовали, очистку и все остальное, поэтому здесь в море ничего не выбрасывается. Хорошо, спасибо. И интересно... Бассейн тут очень красивый, да. Но вот когда выходишь зимой, как-то немножко в дрожь бросает. Могли бы искупаться в таком бассейне? Если Родина скажет, мы можем все искупаемся. Нет, а что? 10-12 градусов, днем не так холодно. В принципе, да? можно искупаться.